Итак, здравствуйте, с вами Ирина Второй. Давайте посмотрим такой расклад, что стучит, что гремит и что на пороге. Убираем все негативные мысли, слушаем только меня, и я начинаю. Что стучится к вам в дверь? Страсть, сексуальность. Вы добьетесь своих сил, вы будете очень сильной. Исполнение желаний и любовь. У кого-то это новая любовь, у кого-то примирение со своим близким. Но вы будете счастливы. Что стучит, что гремит. Что гремит. А здесь что гремит? Рядом с вами был мужчина, прорыв через конфликт, трансформацию прошел, да? И который будет с вами в отношениях. Или здесь вы будете очень много думать о своих детях, да? Если они у вас есть, что-то закончится. И будет новое развитие у ваших детей. Узнаете какую-то новость. И что уже вот-вот на пороге? Что на пороге? Вы предпримете очень резкое, решительное действие, возможно, переломное. Будете разговаривать с какой-то женщиной. Очень конкретный будет доверительный разговор. Да? Женщина, которая императрица. Что вот-вот на пороге? Качелеобразное отношение. Возможно, вы не будете соглашаться с какой-то женщиной, да? Здесь будет идти разговор о финансовой сфере. Вы как будто не будете уверены, да, что эта женщина где-то хитрит, где-то лукает, да? И что случится? Что неизбежно? Что вам неизбежно? Вы избавитесь от сомнений. Здесь рядом с вами будет находиться королева кубков, да, которая с вами в гармоничных отношениях, у которой у вас хорошая взаимосвязь, вы как будто разрушите, да, откроются глаза на ее обман, на ее хитрость, но вы поступите по совести. Что еще? Высшие силы вам дадут шанс выход из какого-то положения. Это связано, возможно, по вашей работе, в ваших планах, в ваших действиях. Что еще? Но я хочу сказать, не опираясь на ее слова, на ее действия, вы идете в правильном направлении. У вас будет радость, вы будете радоваться чему-то. Здесь поднимите кубки, поднимите фужеры, будете что-то отмечать. Что еще? Вы будете обдумывать планы, возможно, о хитром намерении какой-то женщине, и будете очень сильно переживать, что как будто вот дьявол был рядом с вами, да, а вы как-то нашли время или нашли нужные слова и вышли от этого. Будете об этом думать. И будете сами себя здесь восхвалять, то, что как я правильно все-таки сделала, да. У вас будет много возможностей, у кого-то будет новая любовь, счастливый случай, счастье, что вы ушли от обмана, да, который ни к чему бы не привел. Что еще вас ожидает? Вас ожидает дорога, которую вы, король император вас ждет, которого вы очень долго ждали. Здесь он приедет. И что будет? Будут быстрые перемены у вас. Что еще? Он раскроет вам какие-то секреты, которые из-за чего вы поссорились, да, узнаете какую-то тайну. Что еще на пороге? Король жезлов. Мужчина, женщина, королева пентаклей. Здесь как будто, знаете, выход из затруднительного положения. У кого-то новая работа, новые возможности.
Что еще у вас на пороге? Вы здесь будете выяснять отношения с какой-то женщиной, да? Возможно, порвете какие-то отношения с королевой жезлов. Будет напряженная ситуация. Вот такой был небольшой расклад. Ждите какого-то известия. С вами была Рита Таро. Пишите, подписывайтесь, оставляйте свои комментарии. Я вас всех люблю, обожаю. Всем пока-пока.